исполним соло. Итак, соло. И маиса, какао и вина. Она жила, пила и ела, но ей на складе надоело. По всей округе захотела хозяйничать она. Собрав рагу для этой цели, она во все полезла щели, кота и кошку. Крысы съели тот час в один присест. И вот они потоком серым пошли по площадям и скверам. Того гляди таким манером весь город крысы съест. Но вот один гнев зеленый на старой дудке золоченый зовет мотивчик немудреный поплыв в морскую даль. Музыку любила, она за дудкой поспешила, и море крысу поглотило, и мне ее не жаль. Ибо правду скажем смело, ты двух зайцев не лови, либо делай свое дело, либо музыку. Я сочинил пока. Вот на этот раз я знаю автора. Вот, следующая песня будет «Вадим Егоров». Такой бар. Нам сестренкой каюк, наша мама на юг, улетела недавно. Мамы не мёд, а с отцом их подавно. В доме тарам-тарам, папа нас по утрам кормит ржёною кашей. Он в делах, как в дыму, и ему потому не до шалости нашей. А пошалить хочется очень, мы ведь не так много и хочем. Каждый отец и даже отчим это поймёт. Вот вчера, например, я такое имел, полетать захотелось. И была не была, два бумажных крыла мы приделали к телу. И пошли на балкон, пусть на нас и закон поглядят домочадцы. Как с балкона мы, ах, сиганем на крыла, чтоб по воздуху мчаться. Были бы внизу реки поля, мы у всех мы попали в шляпу, вот красота, только бы папа не улетал. Я уже улетал, но отец улетал. Представляете, жалость. Он расширил глаза и схватил меня за то, что ближе лежало. Папа сторожил искал, я от папы скакал, как лошадка в галопе. И как будто коня пап шлепал меня в горцующей попе. У всех отцов богатый опыт по мастерству шлепанье попы. Вот подрасту и буду шлепать попы я сам. Мы отца не виним, мы помиримся с ним и забудем о ссорах. Есть такой порошок, с ним взлетать хорошо, называется порох. Мне б достать порошка, пол посыпать слегка, кинуть спичечку на пол. Как взлететь я хотел, что ж, коль сам не взлетел, так взлечу вместе с тобой.